Нахожусь далековато от дома. И вот стало на холостых оборотах. Ну, далековато сколько? 2500 километров. Это мы все отдыхаем, ездим. И на холостых работает. И внизу что-то дыр-дыр-дыр-дыр-дыр. Сейчас попробую завести. И может кто услышит что-то такое. И двигатель заглушишь. И что-то как будто... А, еще вот момент. Сцепление выжимаешь, не стукает. Ну, нет такого шума. Так, заводим. Сейчас продемонстрирую. Внизу. Сейчас мне так вот слышно. А вот сейчас заглушу. Вот этот шум. Что это такое? Подскажите. К чему это он относится? Как будто как шлицевое соединение, что ли. Ну какое там шлицевое? Может быть... Ну не знаю, что такое. УАЗ 15-го года. И вот еще нагрузку, когда дашь его посильнее, например, преобразователь 220 вольт включишь, сильнее начинает брякать. Ну и с кондиционером, по-моему, тоже такой звук есть на холостых. Опасно, не опасно? Что скажете?